И вам. А вы кто? Я просил милиции. Я же представился. Старший вот подтвердите спектр. чем? Старший инспектор заявил. Я фамилию не расслышал, документ поставил. Да, к Руслан, Руслана, еще 2018-го, Маркульский район. Похоже. Да, на фотографии похоже. Теперь, пожалуйста, для операций в про выбухивку на территории области, попрошу, пожалуйста, ваше посвящение в ИДЕА, свидетельство про регистрацию транспортного и багажный витрик, Хорошо, смотрите, если идти по процедуре, операция, которую вы назвали, она должна быть оприлюднена, как бы, правильно? операция с броевой бухюк да обычно когда у МВС Отдают? проходят операции определенные они они нет, изначально нету да. я вас слушаю прикордонная служба документы выдают с какой-то кстати не а, может, да, а можете а можете понимаете правильно это действительно такая операция да, да. я сотрудник прессы я имею все, а, а нет, все поднесите, да нет пожалуйста принесите, ознакомьте я же говорю, с какой это стадии? Что значит прикордонная служба? Где то было написано? А вы кто? А вы приехали в знак. Какой? А, прикордонная служба? Да. А, нет, безусловно. Покажите ваше. службу. А вы кто? Стоит. Вы кто? Я прикордонный. А покажите, пожалуйста, Но... документ, что за вашу особу. Пожалуйста. А, вы? Не, мы, мы не сепаратисты, мы чисто а мы, по процедуре. Нет, то покажите документы, может вы сепаратист. Нет, а пошел. Я сотрудник прессы, я вам mm -hmm. только что а сказал. Я, я не, подождите, вы ко мне, вы ведете диалог, вы ко мне подошли. Да. Правильно, да? да? О, вы просто спросили, вы представьтесь, кто? Все. Вы сказали, да? Прикордонную службу. Да, я, я не представляюсь, я назвал точность, службу. Точность. Все. Так, ну, да, у вас есть какой-то документ? Покажите, пожалуйста. А это самооборона, чи прикруты служба? Это прикруты А кем тутписано? Писано Хорошо, а я конечно документ Я хочу ваше похвичнее водія диагноз. Так. И доступ про листации. И Страховой полис. Ну страховой полис я по любому не буду показывать. А Да, есть три случая. Я вам принесу право руку. Не надо, я, я не знаю. Если вы скажете три это то это проблемы. Я вам расскажу так, как я видно такого завтра. Видно Извините, дорожную. имя, отчество ваше, как все? Андрей Русланович. Что там? Ладно. Русланович. полисы. я вам верю. Убр... Не, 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 не надо. Не надо я сниму убр... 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 Прив... Не, Прив... Надо, не, не надо, надо, не надо, я вам верю. При складании протокол. при оформлении, когда ДТП... И смысле? Прохождение ну, транспортного средства. Рассказывай. Алик, Алик, Алик. <связывающие> ну, просто я же вам говорю. Я могу не показывать. Я нахожусь на территории <связывающие> Украины. <связывающие> Что значит прикордонный зал? Да, я их знаю. Там, здесь есть ограждение, здесь раньше не... Но... не, я, Потом ну, там дальше на пунк... вонтаж документы, но это вас не касается. Да, И да, там пунк... 2, 1, э, Хорошо, витати. я почитаю. Полис, ну... вы, вы подошли, вы по а не Да, засад. нет, да, там, нет. Так, потому, если бы не было вот этих указали, трех показали, случаев, то без проблем. А показать? Водитель. Вот же написано. Багажник показывается, если есть решение суда. Вы знаете? Есть Мы осматриваем. Осматривайте вот так вот вот так не закрыть. Я не бачу, смотри. Право на крыло. Вы стрелы? Я да. подвигаю. Да. Так. Я не водитель, все вопросы по ну, делу. Ну, вот, да, водитель. Доспачу. Я водитель. все показал. До свидания. Да нет солнца. И Другой стороны, я вас. Теперь, пожалуйста, еще. знаете, что видно? Да, что? Статьи 35. Украины Вы, вы дорогу... подсмотрели? Нет, тут нема ничего, это что, что Видно статье 35 закона Украины по дорожной ваш автомобиль притягивает прохождение по вестовой технической Да. Знаете, так, да. Есть у вас протокол? Есть. 99%. Не покажу. Чему? Так же само. Есть И на причины правило, для предъявления. Правило, правило 2, 31, 4, нового предъявления милиции. Да вы керуетесь вот одним, вот, допустим, вот одним только пунктом правил. Есть какие-то же Есть законы Я милиции, правило. есть конституция, есть купапы. Олеги. Есть ну, у, у меня дорогу. у меня все есть и страховного кабинета и протокол считаете, что это не я едут. Смотрите смысл осмотра про технические осмотры протокола. Смысл про просмотра вашего протокола. Вот вы ви видите, что на у меня есть. Він пройшов, він... я зробив цей протокол. он в есть. Но причина должна быть, допустим, хотя бы как минимум, что транспортное средство находится в каком-то неисправном состоянии. Понимаете? Вот тогда это будет причина для его предъявления. Оно у меня есть. И поверьте, я 10 лет за рулем, я часто, я постоянно в дороге, я каждый день езжу. Не. Ну, Давайте найдем причину для его предъявления. Я же вам скажу, потом, что в это не касается транспортного средства, осмотра транспортного средства. Да. Да. Касается, так как, правда, Хорошо, как звучит по ПДД осмотр транспортного средства? Мы... Поверхневый огляд транспортного средства. Да, оглядайте поверхневый. Поверхневый, пожалуйста, каждый отсек. Я оглядаю. Лицик, Это внутри, согласно? Ну, по логике. Игорь. Поверхневый, Игорь. Олег Юрьевич, Игорь. Ви путаєте, якщо ви хочете щось інтернет, ви путаєте огляд з обшуком. Це зовсім піратні процесуальні дії. Да. Огляд ну, коли висувальний... написано поверхневий. поверхневий. Я ж не буду вам там піднімати ваші там ну, бардачок, не підліз у вас. Не <рсят> піднімаю вас там, де запаски спрі. Я просто ви відкрили бажний відсік. Я його огляну. Не чи чермовий бог. Оглянув, немає. А ви мені tonight? не <рсят> вірите на слуха? Я не вірю. А що у вас є підозра? Ви мені ж не вірите. Попросили, покажіть документ, правильно? Якби я не вірив, я б сказав, закрив би то вікно і сказав, ідіть, я вам не вірю. Я просто спитав, чи можете ви чимось підтвердити, що ви дійсно прикордонна служба. Ігор, будь ласка, наш час, покажіть, будь ласка, ваш автомобіль, робить, погане покажіть, і їздять, будь ласка. Не затримуйте, своє і наші. Бля. Давай, я тут заслужу. Заснімщик.

я понимаю. Смотрите, он в проливке ездил. Нет, просто э, смотрите, я вам все показал. Но суть в том, что все должно быть по процедуре и по ПДД по конституции. Я вот эту бурю, если бы я чуть-чуть не спешил, я бы вам ее показывал при понятых и при протоколе досмотра. Это <смешно> том, очень много. Зависит по протоколу до. Оля поверхнаве, а не ок. То по не тут Русский. Ну, не проверяли ваші кармани. Та не хватало. Все, несіть службу. Спасибо вам за розмову.